Вітаю, друзі! Ви на каналі Паралельні Світи. Мене звати Анастасія Великоїван. На зв'язку з нами астролог Влад Рос Влада, Я вас вітаю. Рада бачити і спершу хочу з вами обговорити одну заяву. Зокрема, вона від Гончаренко він подав законопроєкт, в якому говориться про те, що всі обмеження на виїзд за кордон. Мають бути зняті абсолютно для всіх громадян, е, начебто мають мати всі це право. Обмеження для чоловіків від 18 до 60 років слід скасувати. Саме це пишеться в законопроєкті, зареєстрованому. Все ж таке, давайте поговоримо про те, наскільки велика вірогідність, що цей законопроєкт приймуть, і що дійсно у всіх українців буде змога виїжджати за кордон. Ну, смотрим харардную карту. Я всегда делаю своим клиентам харардную карту. Если какой-то важный вопрос, они ко мне приходят да, из любых точек стран мира. Поэтому, дорогие друзья, ссылочка под описанием этого видео. Заказывайте у меня индивидуальные вопросы. Что касается Гончаренко, вот я сейчас делаю харардную карту. Готовиться к выборам вопрос, и вот это конкретный закон, его не будет 100% принят. От слова совсем просто человек популист, он хочет как бы, э, превозносить себя, что вот я это самое, идите за мной, я вообще номер один в политической партии, Порошенко уже позади меня, голосуйте исключительно за меня. Поэтому популистические э, такие значения, которые не будут абсолютно точно приняты. Зрозуміло, але дивіться, у нас же вже є постанова від уряду, який дозволив виїжджати чоловікам 18-22 років. Це було для чого зроблено? І Чи буде якесь покарання, якщо вони, наприклад, не повернуться до 25 років? років? Сушексушті, яке може бути покарання, якщо чоловік куда-то переїхали та час, які то уголовні діла, якщо ти там пірікнув пісу. С тебя вообще там тебе уголовные дела могут делать там и так далее, там штрафы какие-то несусветные. Дорогие друзья, после войны будет всем амнистия. Uh -huh. Так что вы не сильно не должны заморачиваться по этому поводу. Если есть возможность переплыть к кису, вы, вы понимаете, делайте это, потому что вы не способны воевать. По психологии где-то процентов 75 людей вообще не способны воевать. Mm -hmm. То есть процентов 25 мужчин только могут воевать. Про женщин я вообще не говорю. Там соток, там как у Нади Савченко, где-то 5%, не больше. Да? А может еще меньше, там 1-2%. Поэтому вы ну, можете спокойно себя чувствовать. А Зеленский, конечно же, в плане формирования нашей армии делает очень большую ошибку, потому что как раз именно с 18 по 25 лет это самые лучшие воины. Он понимает, что у него скоро выборы. Понимает, что и в матери, которых вот, не хотят отпустить своего с вот, молодняк на фронт, да, то есть они будут, не будут голосовать за него на следующих выборах. Но самое главное, нужно сохранить генофонд Украины. Как вы понимаете, самое лучшее может размножаться у нас поколение с 18 как раз, до 22 или 25 лет. В общем. Вот такая вот ситуация. Но я могу вам сказать только одно, что как раз, если кто-то думает, что меньше будет поток Украины, с Украиной все останутся учиться здесь. В нашей стране нет, наоборот, только все увеличатся. Пока идет война, все люди от 18 до 22 лет просто быстренько выйдут с территории Украины. Вот видите. А скажите, пожалуйста, может возможно послабление мобилизации до конца 2025 года? Есть ли на это шанс? Нет ни единого шанса, пока не будет подписан закон или кто. Зеленский встретится с двойником Лили Путина, который в ней не хочется встречаться. Короче, надо с кем-то что-то подписать, что вот все, все-таки будет в конечном итоге. Значит... И, и границы где-то распределять будут ну, там и а, все-таки заморозка конфликта, но вот только после этого может что-то быть решено. Саме зараз депутати пропонують ще одну ініціативу, начебто, аби якщо військовий не підкорюється наказам командиру, то їх можуть садити до в'язниці на 5-10 років без можливості отримання якесь м'яке покарання, під непокору йдеться зокрема про самовільне залишення солдатами військової частини, дезертирство і все ж таки чи будуть саджати чек? А человек в духовных одеждах стоит перед монастырем над падающим светом из окна. Из окна да? Будь полная амнистия после войны, дорогие друзья. Полнейшая амнистия, вы даже себе не можете представить, никто ни за что, ни за какие проступки, ни за СЗЧ, никто нигде ничего не будет сидеть. Слухай. Если бы у нас была Российская Федерация, все бы сидели бы. Ну, там понимаете, их, как минимум, степени... больше, они могут себе это позволить. Да, да. у на нас страна, демократическая. Вы сами понимаете, что нужны голоса там, и так далее, родственников. Там. И... Никто не будет сидеть. Главное, выдержать до конца этого 2025 года. Он заканчивается год, змеи как раз в февраля. А кто знает на моем канале, кто подписан, подписывайтесь на мой канал. Латру, заказывайте натальные карты, годовые соляры ссылочка под описанием этого видео, vatrovskom.ua, это мой сайт, а по вайберу, по ватсапу, плюс 38 063 524 63 24, можете узнать свою судьбу. Так что заказывайте, дорогие друзья, свою ситуацию. Но я вам хочу сказать, будет полная амнистия на все. Все штрафы, все вам штрафы, которые вам придумали там в этих всяких услугах там и так далее, там в ДИИ, все будет устранено, как только закончится война. А это имеется в виду как раз у нас конец года змеи, февраль месяц, дорогие друзья. Ориентируемся сейчас на него. У меня были всегда как бы вот такая, что острая ситуация войны и может закончиться до конца года змеи. И вот конец года змеи 15 февраля. Нещодавно в мережі ширилася ще одна інформація: що нібито на Київщині в місті Вишневому виробляються нові ракети Фламінго, про які нам нещодавно розповіли. Я не буду питати у вас, чи виробляються вони там чи ні, тому що нам ця інформація не потрібна. Проте запитаю, чи є нині загроза для цього міста. Ну, uh, договорились не бить по Києву, тому що інакше нашого другу, uh, просто уничтожить Москву. А uh -huh. ближайше часі. Заметили? вот что последний раз очень давно по что-то Армагеддона не было. Это, опять же, внутренние переговоры, внутренние его ситуации. Иначе фламинго, там, я не знаю, там, трендиты, дальние Нептуны, все это полетит по Российской Федерации. И это, кстати, мой случай как раз в месяце, Потому что у нас лунное, солнечное затмение, коридор затмений, вот эта вся ситуация может у нас разрабатываться. По Российской Федерации ракетная ситуация именно в сентябре месяце. Ну Но и самое главное, что неожиданно Украина может пойти в контрнаступление на Российскую Федерацию, тогда мы действительно можем обменивать Российскую Федерацию, области Российской Федерации, а значит землю Российской Федерации на украинские земли, да, в конечном итоге подписания э, мирных договоренностей. Мене цікавить ще, мабуть, як і багатьох українців, доля Сум, чи є загроза окупації для цього міста? Ну, опять же, я вам харабну карту. Ні ні єдиного шансу, дорогі друзі. Абсолютно нульова спроможність. Вообще у них хоть, хоть как-то замыслиться об этом. Могу вам сказать больше. До конца года мы полностью зачистим Сумскую область, и в Сумской области не буде ни одного орка. Это мой прогноз. Дорогие друзья, я різкую, а uh, значите, uh, значить, на бутилку шампанського з кожним із вас. з прекрасна ініціатива. Ми всі насправді хочемо найскорішого завершення війни і припинення бойових дій, і звільнення наших населених пунктів. Тому влада, ви можете звичайно або виграти пляшки шампанського собі, або навпаки. Тим а, ну, не я, да, звісно, мені не пришлю. але я віці як різку. Я думаю, що Сумська область місті з Харкаски до кінця року буде. Заші дай Боже, аби так і було. Тим не менш, маємо не дуже приємні звістки, зокрема з Дніпропетровщини, з Запоріжчини, тому що як мінімум на Дніпропетровщині ворог захопив два населених пункти а на Запоріжчині так само просуваються. Що буде з цими двома областями, і чи є ймовірність, що ворог окупує і Дніпропетровську, і захопить ще більше територій Запоріжчини? опять, Свантуха карту опять говорит, не предвещает ничего, где они там стоят примерно, там, ну, могут там 2-3 километра, там чего-то туда вообще. Ну, И главное направление сейчас будет Купенск, это взять Купенск, чтобы обойти, значит, северо Харьковской области, Краматово, Скисланск, туда напасть с севера. А другое, другое направление это Покровск. Поэтому вот в эти направления, причем Покровск со всех сторон они хотят сейчас взять, но у них все равно ничего не получится до конца этой осени. друзья, полные, извините за мой французский, полные дебилы, идиоты. Столько потратить, значит, времени, денег, триллион долларов потратить на всю эту войну с 22 -го года и ни хрена не вообще не контролировать, даже не занять полностью Донецкую область. Полные идиоты вообще. Поэтому сейчас у нас идет будет сейчас переворот, смена власти Московской Федерации. Видите, я уже Московская Федерация. Говорю, никакой Российской Федерации уже не будет. Ну и самое главное, что в ближайшее время мы точно увидим, что смена власти в Российской Федерации состоится. И новый будет премьер-министр этой осени. Кто станет новым премьер-министром этой осени, тот будет президентом в ближайшее время. Я всегда говорю, в Госзмене мы избавимся от Лили Путина, или того Трили Путина, от того чувака, который трижды не похож на настоящего, на который летал в Аляску, да? А мы избавимся от, от этого чему? Вот, вот это чему уходит? Мы сейчас можем уже нормально договариваться о каких-то взаимоотношениях с этой э, московской лжефедерацией, да, которая просто всех поставила под себя и просто выжимает все. І я уверена, що слід ще війна у них буде вже з Азербайджаном. Але дивіться, яка історія. Ви заговорили про Донецьку область, і ми очікуємо мирну угоду у 2026 році або навіть у 2025 році. Тим не менше, в рамках цієї угоди чи може відійти Донеччина в окупацію ворогу? Ну ми це не признаємо слово зовсім і ніяк. Ані, звісно, підуть на уступки в будь-якому А Ну, есть как бы такая ситуация сейчас как бы на переговорах, я вам даю инсайд, дорогие друзья, мы можем все-таки отдать им Краматорск и Славянск, но при этом переселить все свои, всех тех людей, которые там находятся, в Херсонскую и Запорожскую область, которые они должны нам обменять полностью, всю Херсонскую, всю Запорожскую область вместе значит, с АЭС Запорожской, всю абсолютно, на этот небольшой клаптик земли, который находится в Донецкой области. Так, таким образом, они могут объяснить, почему у них было СВО, за что они сражались последние 3,5-4 года, а вот что, а и, при, и что они победили. Да, Донецкая и Луганская область будет полностью в составе Российской Федерации. Вот это может Но за это, за эти земли они должны полностью отдать нам Херсонскую и полностью отдать Запорожскую область. И все люди, которые находятся Краматорске, в Славянске, Константиновке, Дружковке, да, то есть они все в конечном итоге должны быть переселены, значит, и даны квартиры в Херсонской и Запорожской области. Зрозуміло вас. Дивіться, ми знаємо, що у Росії є схильність атакувати на певні числа, свята і події. Ось у нас напередодні перше вересня. Власне, що чекати українцям саме в цей день, яка буде ситуація по Україні? І скажіть, в яких регіонах може бути найгучніше або ж навпаки найспокійніше. Но в ближайшее время Армагеддон они не собирается устраивать, они нас собираются устраивать Армагеддон как раз, когда у нас будет отопительный сезон. Если mm -hmm. война не закончится, значит, и вот не будет мирного договоренности по воздушным ударам, да, мы сейчас уничтожаем их НПЗ, они там бьют сейчас по нашим газо газостанциям, да, вот сейчас уничтожают это. Если этого не будет, Армагеддон нужно ждать не раньше октября месяца. Поэтому в ближайшее время, пока идут э, закулисные переговоры, бить по Киеву, там, по большим городам там не будет вообще. Да. Может, даже не будут так бить, как раньше били по Днепру, по Одессе, по Запорожью, по Западной Украине. То есть сейчас будут идти вот какие-то такие ситуации. Но будут страдать прифронтовые города типа Сум, Харькова, значит, Херсона. Ну, все, что прифронтовое, вот, может сильно страдать. Поэтому я не вижу вот такого армагеддона, который может уже быть в октябре, в ноябре месяце, чтобы уничтожить э, нашу э, опадывать систему, да, чтобы там, ну, нам все-таки нужно каким-то образом э, значит, э, поддерживать коммуникации, в том числе, чтобы все было и тепло, и газ, там, и так далее. Вот это они будут разрушать у нас все это нас уже с октября месяца, если не достигнут каких-то важных договоренностей, а до важных договоренностей уже идут сейчас. Сейчас Ермак находится в Катаре, он решает очень важные вопросы с расистами, и все ближется все-таки к заморозке, конфликту. Слава тебе, Господи, что все-таки к этому все идет. Не так давно прилетало на Закарпатье. Власне, чи є небезпека для этого района в вересні? Чи буде ворог бити там? А, ну, вот они один раз ударили по Закарпатью, и больше бить не будут. Mm -hmm. я, я так хочу вам сказать. Ну, и самое главное, почему они ударили по Закарпатью? Они показали, что типа для них Орбан никто, там Венгров мы тоже можем мочить. И американские компании, которые находятся в Мукачево, мы тоже можем мочить. Это одноразовая акция. Поэтому жителям Закарпатья можете спокойно спать. Это все был одноразовый акций. Хочу з вами обговорити ще одну інформацію, яка зараз шириться в мережі. Зокрема, вона про те, що віце-президент США Венс зателефонував залужному з такою собі пропозицією, щоб той замінив Зеленського на посту президента України. Чи правда це влада? Ну абсолютно, ще Правда, вас луна, ділить аспект Хірону. А Хірон у нас знаходиться в домі переговорів. Америка хоче любого, крім Зеленського, тому що Зеленського ненавидить Путін. А Америка хочет сдать Украину. имея в виду не сама Америка, а значит, Трамп. Трамп делает все, все абсолютно, чтобы Украина капитулировала. Потому что у нее есть на него очень большой компромат. На Аляске, просто когда они ехали 10 минут в одной машине, Лили Путина, там три Лили Путина, я уже тройник Лили Путина, передал ему флешку, где он полностью представлен, Дональд Трамп, как он, извиняюсь, дорогие друзья, за мой французский, трахается с детьми, с, не, с которые не полнолитние, если украинскую мову, до 18 лет. Да? И, в общем, Дональд Трамп теперь висит на гачке, либо на крючке, по-русски, да, говорить. И он ничего не может сделать, он не может никакие санкции вести там и так далее, иначе все это будет расповсюжено, если украинскую мову. Mm -hmm. Так вот, в общем, Дональд Трамп... ничего. Ничего не может сделать и сейчас он будет все делать для того чтобы не давать оружие украины даже не продавать европейцам его ничего не делать чтобы украина каким-то образом сопротивлялась и чтобы украина полностью капитулировала перед российской федерацией вот дональда трампа после поездки в аляску только одна тема сдать украину чтобы она капитулировала и прежде всего чтобы зеленского не было от слова совсем и вместо него был кто-либо иной, хотя бы вот Залужного. У Залужного прекрасная, кстати, звезда. Он зодиакальный знак рака, у него солнце в раке, Юпитер звезда королей, у него сейчас соединение солнца. Друзья, вы должны понимать, даже вот это, не надо меня интерпретировать, сами звезды говорят о том, звезда королей в соединении с солнечной аурой звезды значит, политики да, в гороскопе самого Залужного. Вы, вы, вы должны понять все между строк. Але все-таки не тільки зрозуміємо, але ще й поговоримо про це більш детально. Все ж таки, чи хоче сам пан Залужний стати президентом? І яким би він міг бути президентом України? Ну, слушайте, він взагалі не хотів бути президентом. Вчина його відговорна. Він хотів бути вчителем, десь Ну, Заставила сама ситуація. І коли он Ему сказали, что его будут полностью финансировать и миллиардеры, в том числе и Ренат Ахметов, его будут финансировать. Но он сказал, ну ладно, народ требует, ну пойду вообще, только потому что хочет украинский народ. Поэтому вот он точно не хотел где-то еще месяц назад там или полтора идти, а сейчас просто сама судьба его заставляет идти, и точно он пойдет. На него будет очень много каловой массы, там промата вообще что он это особенно то, что касается, что он там не защитил нас южную границу в начале войны, что ну, просто там вот все, все ждут этого, да. Но я думаю, что он как тефлоновая сковородка, да, от него все будет отваливаться, и вообще вот негатив он точно не возьмет. И чем он будет меньше молчать, как Зеленский делал перед выборами да, в 2019-18 году, тем больше у него будет дивидендов. А во втором туре он может легко победить Владимира Зеленского. Раньше, конечно же, ситуация была такая. Идет он, не идет Зеленский, идет Зеленский, не идет он. Сейчас, возможно, они пойдут вместе в этой провокации. Но я вам хочу сказать, что, конечно, звезды на стороне Залужного просто ну, супер. Большая комбинация звезд Юпитера в зодиакальном знаке Рака, у нас залужный Рак, а Зеленский совершил самую большую ошибку, которую нельзя было ему совершать, ни в коем случае нельзя идти было в этот крич с НАБУ. Я думаю, он похоронил свои, значит, я бы так сказал, электоральные возможности повторно стать президентом, когда он сначала одним ручьем пера уничтожил НАБУ, а через неделю он его возобновил из-за картонного Майдана. Угу. А как на самом сейчас Офис Президента ставится до заложного? Но ну, они хотят, чтобы он был со своей партией представлен в парламенте, чтобы они объединились в коалицию, там будет новый ребрендинг «Слуга народа», да, то есть они там поменяют название, и чтобы опять все полностью подчинялось Зеленскому. Ну, у Залужного своя ситуация, и Зодиакальный знак рака — это водный знак зодиака. Ющенко у нас был тоже водным знаком зодиаком Рыбы. От них вообще ничего невозможно ожидать. Вы знаете, да, когда вот Залужный был главкомом нашей армии, ему звонил Зеленский, и два-три дня не мог дозвониться, пока Залужный сам что-то не предпринят на фронте, и что-то сам не порешает. Это крайне вообще Зеленскому ну, просто не нравилось. Потому что нынешний Сырский, он ему позвонил, Сырский тут же поднял трубку. А заложный решался сам, понимаете, в чем дело? Вот такая вот ситуация. Поэтому раки, они себе на уме, они защищены панцирем, это лучшие защитники Родины, это лучшие представители нации. говорим о зодиакальный знак рака, говорим представитель нации. Говорим представитель нации, говорим, что это зодиакальный знак рака. Это лучшие защитники Родины, которые только может быть. И нам, конечно же, Значит, следующий нужен действительно быть ну, на должности президента Ястреб, который точно вооружит Украину, и она точно должна стать вот этим дикообразом, который уже не может Российская Федерация проглотить, и чтобы глотка в Российской Федерации от нашего стального дикообраза полностью порвалась. Добре, а кто у нас ястреб чи дикобраз з політиків? Ястреб у нас, хоть и в таком мягком, добродушном внешнем выгляде, да, то есть заложный, да, который любит котиков там смотреть, там все дела. Uh -huh. Вот это наш самый главный ястреб. И я надеюсь, что именно при Залужном не будет такой коррупции, как сейчас она происходит при Ермаке. Видите, я даже не говорю про Зеленскому. Uh -huh. У нас коррупция от ермака. Зрозуміло. ви вже говорили про обстріли, які нас чекають восени? Власне, я запитаюся про те, чи будуть відключення у нас світла, чи матимемо ми проблеми з теплопостачанням. І загалом, ця осінь для України та українців буде тривожно небезпечною, і чи матимемо ми, наприклад, ще ріст цін, чи матимемо ріст зарплат? Загалом, як би ви могли описати осінь і що кажуть про неї? Зеркало. Последнее, что может Московия устроить нам, это армагеддон, что мы замерзли, уничтожить все, что у нас есть. Они поэтому сейчас не бьют именно в августе месяце uh -huh. своими, значит, шахедами. У них мало ракет. Они хотят полностью все уничтожить, просто нас заморочить в октябре-ноябре в месяце, чтобы мы сдались, повесили белый флаг, сказали, что все, мы сдаемся. А, да, мы капитулируем. Они ждут капитуляции Украины. Поэтому, да, самое страшное нужно ожидать в октябре месяце. От октябрь, ноябрь месяц – это самое страшное, что они могут нам устроить. И да, многие города Украины могут оставаться без электричества. Дай Бог, чтобы не надолго. А что скажете про финансовую складовую цены, зарплаты? Что может быть с экономикой Украины? Экономика будет только расти. Вот это уже более-менее как бы благоприятная ситуация. Поддержка Европы никуда не денется. Американцы, конечно, нас полностью. Но, тем не менее, выплаты для врачей, там, для учителей, людей, которые занимают государственные какие-то... Все это будет и дальше продолжаться в полном объеме. Гривна не упадет. Дякую влади вам за розмову, за відповіді на мої питання. Друзі, від вас ми завжди чекаємо ваших відгуків, подобайок під випуском. Підписуйтесь на наш канал, на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І, Звісно, що бережіть себе та донайте на ЗСУ.